З вами я Світлана Трифонова і це означає, що настав час життя на рівних осінній марафон з щирих історії від українських паралімпійців. Сьогодні на черзі одна з наймедальніших дисциплін паралімпіад та найефективніші для реабілітації вид спорту плавання. Втім, коли боїшся глибини – постає не найприємніше місце. Проте дівчинка з ДЦП змогла перебороти не лише свій страх, а й стати паралімпійською чемпіонкою та ще зі світовим рекордом, Найголовніше плавчення нашої збірної. двічі підтвердила своє чемпіонство на цьогорічному чемпіонаті світу. Ось так втерла носа песимістичним лікарям спортсменка з переможним ім'ям Вікторія Савцова. Мене зовут Віка Савцова. Я живу в місті Запорожжя. Я чемпіонка паралімпійських ігор з плавання. Владелица золотой медали и Паралимпийская чемпионка, представляющая Украину, Виктория Сантова. Я очень люблю плавать. Это мой вид спорта. Я это почувствовала, как только пошла на плав. Это мое любимое занятие. Это не только хобби. Я не рассматриваю это как работу. Работа это когда надо идти, а тренировка это когда хочется идти. Я хочу, ну, выигрывать. Я все равно буду дальше выигрывать. Мне очень понравилось. Я выходила в город, я видела Биг-Бен, я видела, ну, это так, колесо, которое крутится. Это там два часа, по-моему, один оборот. Мне в Лондоне очень понравилось. Мне понравилось очень в Америке. Я была там на классификации. Ну, и там были старты еще. Мне понравилось там, что у меня был день рождения, и, короче, а потом на следующий день нам заказали лимузин, и мы поехали там в Беверли Хиллз, там, в, Сан в Санта-Монику. Вот я во всех остальных городах была, у нас там, ну, грязный город, но все равно я его люблю. Но я не знаю, как бы я без своего города прожила. Тут мое детство, моя жизнь. So У меня самые лучшие родители на земле. Папу я очень люблю. Папа самый лучший папа на свете. Как пример, как авторитет. Мама то же самое. У меня вообще друзей немного, но они есть и в сборной, и в школе, и... Ну, везде. Друзей должно быть чуть-чуть, но они должны быть, ну, как бы хорошей. Дальше буду тоже куда-то поступать, но еще буду учиться до 11 класса. Хочу быть тренером. Потому что многие спортсмены потом, когда уходят со спорта, становятся тренерами. Буду тренувати дітей, буду виспитувати чемпіонів. Не секрет, що набуту інвалідність психологічно важче прийняти, аніж вроджену ваду. Для паралімпійського чемпіона Лондона Геннадія Бойка саме басейн став відушеним, коли хвороба посадила хлопця до інвалідного війська. А зараз досвідчений чемпіон власним прикладом зайвий раз доводить Віра в себе. Меня зовут Бойко Геннадий, живу и занимаюсь плаванием в городе Николаеве. В 2012 году побывал в Лондоне на Паралимпиаде, завоевал первое место и привез золото. Шоки был, находился еще, я их приплыл на финиш, я еще не осознавал, что такое, там, там столько народу, свиз, гам, все Украину приветствовали, сюда по улице едем, там Украина, Украина, за руки нас поздравляют все. а когда получал золото, то ну, радость была, конечно. В 1999 у меня была травма, позабедренный сустав, смещение с переломом. И так получилось, что операцию сделали только через 10 лет. И так вот сейчас на коляске. Было время, когда пришлось на коляску уже присесть, то немножко. Друзья приходили, говорят, давай на улицу еще, лифт не работал целый год, тягали меня туда-сюда постепенно выехал, как-то то ходило, то топа на коляске выезжать, как-то люди так, чего, что, там вопросы, а потом уже привык. -то. Я уже еду так на тренировку, я уже не обращаю внимания на что, я еду по своим делам, и как-то уже привык ко а всему нормально. Жалеть вообще нельзя инвалидов. Надо относиться к людям с ограниченными возможностями, как и здоровым, нормальным людям. Просто там, то, что мы на коляске, это ни о чем не говорит. Мы можем заниматься тем же бизнесом, той же работой, как и ходячие люди. Для меня вода – это с самого детства. Я на воде постоянно. Может, так еще и не забыл. Я занимался так для себя, для реабилитации. Потом меня увидели, Взялись за меня, и я начал заниматься уже более как бы активнее. Тренировался я два раза на день, по маршруткам в 6 утра вставал, ехал в Октябрьское, две двухчасовые тренировки, потом домой опять, час дома побыл, опять на тренировку. Уже там все шутили, говорят, ты уже водорослями покроешься скоро. Я говорю, для достижения, достижения результатов надо было тренироваться. В спорте стремление не лениться, установку давать себе, я имею в виду головного мозга, что надо, неохота вставать в 5 утра и ехать на тренировку, чтобы к 7-часовой тренировке попасть в водолей. Но давать себе задание и вперед, только так. Планы заниматься спортом и побеждать. Ребята, которые получили травмы, которые очутились в колясках, там, допустим, ну, не падать духом, это первое. Стремиться к лучшему, вести здоровый образ жизни активный. Главное не сидеть дома, а вперед и полный вперед. Удачи всім і здоров'я. Застрахуватися від проблем неможливо, проте кожному підсилую подолати. Такий ліг мотив усіх сюжетів нашої програми. Тож наступної суботи не пропустіть подальші виступи виконавців нестримної мелодії.